друзья, всем привет! Мы находимся в городе Беляевка. Вот на таком вот прекрасном месте. Здесь получается канальчик, который идет от Тарунчука. Тут такие вот заводи. И вот такая вот база. Домики идут, помостики возле домика, беседка. Сотрудники мои, где вот я работаю, решили чисто поехать отдохнуть и посмотреть. Спрашивал сегодня у рыбака. решил что здесь проклевывать небольшой карасик? Красноперочка. Посмотрим. Закормили сейчас и будем ждать. А если не будет рыбки, так мы пойдем завтра утром на основной канал, который идет от, с Турунчука. Вот туда пойдем по утру. Думаю, на часа 3-4 червячок есть, опарыш есть, прикормочки возьмем и посидим часа три. Хотя бы поймать пару килограмм на жареху. Очень хочется жареной рыбки на природе. А если уж не поймаем, то выход всегда есть. Мы ее что? Купим. <связать> Привезу с заставкой, если надо будет. Так что, такие вот, ребятушки, дела. Все, будем включаться по чуть-чуть, потому что очень много людей, которые ну, не хотят сниматься на камеру. Буду снимать так вот, по мере возможности, где вот получится. По у нас такой вот. Рядом беседка. Вот Лаки. О, сегодня Лаки. Вот. Лаки, поздоровайся с подписчиками. Привет. Привет, друзья. Привет. Скажи, давно меня не было. Раздолье мне. Красавчик. вот ну, такие вот домик у нас. Тут кухонька. Холодильничек есть. Телевизор. Водичка. Кухонька такая невеликая. Вот плита есть. Тут диванчик. Типа угловый софа. І тут от сходи на вторий етаж. Зараз підемо подивимося, що тут на втором О, О, там темно, лки-палки. Другий етаж. Це такий домик. Ми взяли. А, Тут дві кімнати, тут так от. Ну, Двохспальна кровать. І тут от... друга кімната. О! вот так вот. Дві односпалки. А тут вообще тепло трендец. Вот такая вот комната на друг... тут Получается две комнаты на другом этаже. Да что, ну что нужно для отдыха? Самый раз. Шкафчик есть. Постельные подушки. Одеяло есть так что я думаю, что холодно точно не будет. Даже конвектор, электроконвектор есть. О, ё-моё. Ну, мы мужики. Мы тут вот разложимся. У нас, если надо, будем мы тут даже матрас накачаем и ляжем прям тут. Ну, тут есть вот даже телефон. Туалет, душевая кабинка, шторка. Нормальный. Так что такие вот апартаменты в Беляевке. База, как называется база в На П? Пристань. Да, Пристань. База Пристань. Нормально. Светлое, холодильник есть, даже есть электроплита, да? Чайник, да. все есть, посуда Фы есть, все бойлер. есть. Даже бойлер есть? Ну да, горячая вода откуда. А, ну, значит, бойлер тоже есть. Так что, болер, друзья, вот. это база пристань, я не буду давать им. телефон. Можно все найти в гугле. Такие вот апартаменты. База пристань Беляевка. Идем мы попытаем щасся на каналчике, который идет с Турнчука. Ну, конечно, как всегда, проспали утренний клев. Такими вот мы рыбаки, особенно Валера. Не... Будильник не сработав. Оце йдемо. А, в 6 утра, ну ми його виключили і лягли далі спать. Коротше, зараз підемо на каналчик, попитаємо щасся. Если ничего не будет, то уже и не будем никуда больше ходить. Ну что, друзья, рыбы тут точно не будет. Вода очень-очень чистая. Местные тоже вот спрашивали, говорят, что рыбы здесь нет. Тут вообще просто прозрак, блин. Вот три метра от берега я вижу, ну просто дно. 翌 закончен. Все, всем пока. Ставим лайки, подписываемся на канал. Вот мои кореша. Сотрудники. Сотрудники. Или как их? Еще Сотрудники говорят. Бутыльники. Сотрудники, собутыльники. Все, всем пока.